Вот идет дождь. Видно, да? Вот у меня такая ванна для сбора дождевой воды. Вот. Вот видно, идет дождь. Штиль полный. Абсолютный штиль. Ничего не дует. Деревья практически вообще не колышутся вообще. И вот птица. Там две бабочки и два бакинских и урюпинские у меня там. Это о том, стоит ли поднимать птицу в дождь, летит ли бабочка в дождь, может ли она лететь без ветра в дождь. Может. Если ее гнать, то может. А если не гнать, то она не полетит никогда. Так, снимать потом на телефон подкидки с голубятней, чтобы они на 3 метра поднялись и опять сели. Там вот две бабочки. Вот они слева. Птица на средней высоте. Вот она слева она тянет вот одна за одной. Видно. Летит. Бабочка летит. В дождь летит. И без ветра. Если гнать, то летит. Ну, удаляю, сейчас не видно. Сейчас приближу, видно будет. Вот она. Тяжелая птица, нужен ветер. Специфические условия. Прекрасные условия. Все условия каждый день на подъем. Вот эти самые лучшие будут условия, самый лучший гон. И птица будет лететь и радовать голубевода.